Всем привет! Сегодня у нас нестандартное видео, потому что оно про автомобили, а не про ноутбуки, как обычно вы привыкли видеть на моем канале. Но тем не менее, раз ты мастер, значит ты должен уметь все. Вот сегодня я буду ремонтировать свой автомобиль. Это Chevrolet Cruze 2010 года. Недавно с моей машиной стали происходить какие-то странные вещи. Из-под торпеды стали доноситься непонятные страшные звуки, очень страшные. Это скрежет, скрип, щелчки какие-то непонятные. А совсем недавно у меня из печки начал дуть только горячий воздух. Неважно, сколько там за окном градусов, минус 20, либо плюс 20, постоянно горячий воздух. И регулировка не работает, то есть он постоянно горячий дует. У меня наконец-то дошли руки, я разобрал вот это вот пространство, там снимается щиток под рулем, и кажется, я понял, в чем проблема. Вот. А проблема заключается вот в этой штуковине, это привод заслонки печки. Здесь есть вот такая хрень, она и поворачивает, получается, заслонку, и она прокручивает, она простреливает, то есть шестерни, видимо, внутри сломались. Заслонка постоянно в одном положении находится, и поэтому постоянно фигачит горячий воздух. Мы сейчас попробуем эту штуковину разобрать и по возможности ее починить. Потому что что-то у меня нету времени, ни желания ехать в авторизованный сервисный центр, там все это заказывать. И по-любому стоит недешево. Ну, не знаю, наверное, рубля 1,5-то по-любому стоит. Так выглядит модуль привода заслонки. Давайте разберем его. Для этого нужно аккуратно отодвинуть защелки по периметру и располовинить его. Внутри расположены шестерни, среди которых одна болтается больше всех. Снимаем эти шестеренки и понимаем, в чем дело. У одной отломаны оси, на которые она должна вращаться. Если честно, то тут вообще все выглядит каким-то хлипким и одноразовым. Кроме отломанных осей, других поломок я не заметил, следовательно, восстановив ось, модуль снова станет работоспособным. Я думаю, если просверлить отверстие сверху и снизу, то можно просунуть болтик или гвоздь, на котором будет сидеть шестерня. Порыскав у себя, я нашел гвоздь размером 2,5 мм на 32 мм, который оптимально подходит по толщине. Такие гвозди продаются во многих строительных магазинах. Затем нужно немного сточить шляпку, чтобы гвоздь полностью зашел, и откусить лишнее. Закрепить гвоздь я решил следующим образом. Одену шайбу и закрепаю гвоздик молоточком. Выглядит вполне себе надежно. Пойду ставить на место и проверять работоспособность. Ну все, друзья, поставил я эту прибамбасину на место. Воздух теперь дует холодный. Теперь все по кайфу. Поэтому, ребят, если очень горит, если нужен срочный ремонт, либо нет возможности купить или заказать, вполне себе рабочий метод. Поэтому пользуйтесь на здоровье. Всем пока. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, шмайки.